Добрый вечер. Добрый день, добрый вечер, доброго времени суток, дорогие мои. С вами я, Амира, и мой канал Амира Таро. Приветствую вас всех у себя на канале. Благодарю вас за донаты, за подарочки. Благодарю вас за добрые слова в адрес моего канала, за подписки. Благодарю. Вуаля, на сцену выходит зеленая змеечка, фиолетовая змеечка и розовая змеечка. И мы посмотрим сегодня карту дня. Что гремит, что стучит, что на пороге стоит. Что-то тут мчится. Что не только стучит, гремит, что-то мчится к нам. Что мчится. Спешит и торопится. Что звенит, что стучит, что сегодня на нашем пороге стоит. Так, тут 4, да? Ну давайте добавимся. По 4 возьмем. Что гремит, что стучит, что на пороге стоит. Угу. Зеленой начнем. Те, кто выберет зеленую змеечку, с вас начинаем. Княгиня тут. Ключ. Ну, тут показывают, что отливку делали, да, кто-то со мной вместе работали, делали через воск отливку. Работал двуручный практик, ну, то бишь меня показывает здесь, кто выберет зеленую змеечку. Вижу, по донатам вы уже многие сделали чистки. Кстати, хочу сказать, не хотела сейчас, но все-таки, да, отвлекусь. Вот сказано, что практик должен $12 получить. Вы отправляете, и вы же в курсе, что любой банк берет процент. Доходит $11.79, да? 21 цент вы не доплачиваете. Один раз вы не доплатили, второй раз не доплатили. И не дай вам боги сейчас быть духом Вуду должными. Потому что я с духом не буду конкретно договор, чтобы с вас не забрали энергию, силу, не забрали финансы, а открыли вам. Да? Оговор четкий стоит. Практик получает $12, можно больше, меньше нельзя. Что вам стоит 21 цент добавить? Несерьезное отношение ведет к очень серьезным последствиям. 21 цент недоплаченный раз, 21 цент недоплаченный два, так 5 раз уже там $1, да, набегает. То есть, а если постоянно недоплачивают, постоянно должны духом и практику. Потом, кто будет виноват? Здесь четкое должно быть, четкая оплата, четко сделанные все дары. Сегодня здесь у богини Ошун у меня стоит арбуз, да, арбуз она очень любит, подношение, вам это не нужно, ром, да. Кстати, по подношениям можно еще сигареты барону Карифур, когда будете дары давать на перекрестке, можно пачку сигарет, не надо ее вином поливать, не надо ее в мясе макать. Просто взяли пачку сигарет и, ну, типа на перекрестке оставили. Не так, чтобы машина проехала, а где-то вроде на пешеходном переходе, там, где люди ходят, чтобы кто-то подобрал. Самому покурить это не вариант. Нужно, чтобы кто-то покурил. Барон Карифур любит сигареты. Вот. Можно еще как дар сигареты, вот пачку, только не макаем ее нигде в грязи, просто как бы оставили ее аккуратно где-то. Чтобы человек увидел, подобрал. Пусть даже бомж покурит, уже это будет хорошо. То есть это так работает. Я договариваюсь с духами, чтобы у вас не взяли энергию, чтобы вам дали. Ну, четкие цифры оговорены, с духами нельзя шутить, с Вуду тем более. Вот с несколько, смотрю, платежей пришли недоплаченные. Скажите, что там такого? Договор идет с духами четко и конкретно. Если оно не доплачивается, начнут забирать с вас. Тем более я призвала того, кого призвать нельзя. Царя царей, и его раз в 100 лет вызывают. Но здесь была серьезная ситуация. Еще один момент. Зашла сегодня
Печатала 3 часа, я печатала текст, потому что текст сложный, нужно было вызывать, все как по правилам сделать. Захожу, читаю. Слава моему роду, слава кому-то еще, слава мне. И, ну, сами все великие, сами себя сидят, хвалят. Схера ли ваш тут род? Какое имеет отношение ваш тут род? Мои духи стоят и говорят, мы им не будем помогать. Тот, кто написал Амира, благодарю. Амира, мы ждали ваш ритуал. Вот этим людям мои духи аж поскакали в припрыжку. Просто люди вежливо сказали, да, без всякого пафоса, понтов. Вот не хотела, но все равно приходится об этом говорить. Ну, нужно это знать. Тем более с Вуду вы какие такие шутки шутите? Причем тут ваш род? Я неделю не ела, не спала. То есть ты не можешь создать как что-то, нажравшись, кайфуешь, бухаешь, пьешь. А человек, ну, я вообще не пью, не курю. Шанга Карифур это вообще мой покровитель. Он любит, когда ему дают ром, там все, да. Но он не любит, когда тот, кто его последователь, жрица его или жрец его пьет. И у меня вообще нет даже желания малейшего что-то выпивать. Но ты должен настолько быть сосредоточен. Я неделю почти не была в WhatsApp. Много там вопросов. У меня кто-то просится на диагностике. Я не могла ответить, потому что я должна была. Вот сейчас все-таки поговорю один раз. И больше я не буду на эту тему. Хотите сами себя духом скормить? Скормите нахер. Я должна была по крупицам, по молекулам, по песочку, по песчинке собирать ваши дороги пути. Понимаете? Сказать, что я это сделала на понтах кое-как, сказать-то можно, но оно не будет работать. Мне пришлось неделю, я не ела, не спала, я собирала, я думала, я делала. Давала откупы, чертила пентаграммы, чертила много чего. Недельная моя работа, туда колоссальное количество энергии ушло. С духами поднимала их, закупы, откупы, все давала. Чтобы получился сильный ритуал, который будет действовать. Столько печати мы поснимали. А вы сидите, славите свой род, схерались, хочу я спросить у вас. Причем тут ваш род? Где ваш род был, когда на вас эти все печати поставили? Вот мои духи так стояли, затылок почесали и сказали, что делать? Я говорю, ну кого славят, тот пусть им и помогает. Вот если вы переобуетесь, да, вот сейчас задумаетесь, я вас не ругаю, как хотите, славьте дальше свой род. Вам даются серьезные работы, но вы даже ими воспользоваться не можете. Причем тут ваш род? Я не спала неделю, я не ела. У меня полный холодильник. Но ты не можешь жрать, когда ты что-то создаешь. Ты должен туда энергию, любовь, душу, силу, все туда вложить и подумать, как это все собрать воедино. Все что-то открывают, все мы что-то делаем. Но а вот так, что у всех все поотрезано нахер и запечатано, и даже концов нету за что бы дернуть. Никто до этого не додумался, как вот делала я сейчас. А вы сидите, славите род. Тот, кто написал Амира, благодарю, мои духи прям побежали, поскакали помогать вам. Прям я это вижу, я их вижу, я с ними общаюсь. Ночью еще какое-то существо вообще приходило ко мне сегодня. Я в 9 вечера просто упала без сил. Я не знаю, я не спала, но я куда-то провалилась в какую-то тьму. Кто-то мне пишет, ой, враги ходят на канале, да, враги на канале, и ваши, мои. Но я не с врагами боролась. На каждой печати, которая была запечатана ваша сфера жизни, через эту пентаграмму, через этот сигил вызван определенный дух. Да кто такие ваши враги? Кто такие мои враги? Да никто, имя их никак. Но на каждой печати, через которую вызывали определенного духа, стоял этот дух. Его надо было убирать. Они враги ваши. Ваши враги, никто, имя их никак. Мне пришлось силами, духами воевать. Опять же, через ту силу, которую я призвала, только царь царей, это вообще настолько могущественный бог, которого вообще даже трогать нельзя.
Мне пришлось его вызывать. Зачем? Затем, чтобы он это все просто отменил. Понимаете, да? Вот здесь, кому не нравится, я не могу вам сказать. Лучше возьмите, пропустите. Нет. Один раз, послушайте, я это каждый день не могу говорить вам. Но тот, кто тут славит, сидит свой род, а я не сплю, туда вкладываю свою энергию, с хера ли вам будет помощь? Лишь бы кому-то славить, вы же как бараны, как овцы. Вот хотите, обижайтесь, хотите, нет. При чем тут ваш род? Ваш род не спит, не ест. При чем тут ваш род? Просто оскорбление для практика и для духов. Кто просто написали «благодарим», мы ждали этот ритуал, да, кто-то что-то там как-то мне написал, ну, по-доброму, духи прям бегом побежали. А вы что делаете? Неблагодарные и вообще лучше молчите. Или ничего не пишите, или по теме делайте. Про Рэя, вот посмотрим мы сейчас. Думала быстренько сделать. Ну, не могу я быстренько. Не такой я человек, чтобы делать как попало. Нельзя такие вещи делать, как попало. Вы должны понимать, что вы делаете. Зачем вы это делаете? Эшу Рэй. Рэй означает царь. Это самый сильный Эшу, старший над своими собратьями. Его следует вызывать только при самых важных операциях и в большие праздники. Если он появляется на церемонии незваный, приходится затрачивать много усилий, чтобы он не причинил никому вреда и удалился с миром. Но если уж его вызывает, то причина должна быть очень основательна. Нельзя вызывать этого Эшу по мелким личным нуждам. Лучше всего соприкасаться с этим мощным опасным существом следующим образом. Ну понятно это как и что это там. А вы сидите херню мне порите какую-то. Понимаете, да? Род ваш. Здесь понятно, что... Сейчас я посмотрю. Для себя вот я один раз имею право тоже сделать что? Я хочу посмотреть, кто мне ночью приходил. В 9 вечера я просто без сил легла. Провалилась куда-то, где-то в час, наверное, или около... Между 12 и часом было ночью. Я просыпаюсь от того, что у меня шкура, я сплю или провалилась в сон куда-то в небытие. И у меня шкура просто дыбом поднимается, волосы на руках, на ногах, на голове волосы поднимаются дыбом. Я от этого проснулась. Существо какое-то пришло. Хочу посмотреть, кто тут у меня был. И он был маленького роста, это не огромное существо, он где-то 1,30 м. Подошел и стоял возле моей кровати минут 5, наверное. Меня джиннами, демонами напугать не напугаешь. Но от этого маленького существа мне не по себе было. 1,30 м, маленький, похож на ребенка, но он не ребенок. Или это какой-то лилипут, практик, который занимается вуду, или какой-то дух приходил. А вы сидите там, мой род, великий род. Да кто вы вместе со своим родом? Просто обидели и меня, и духов моих. Ну и сидите дальше в своей жопе. Кто приходил? Хочу знать. Вот он какой-то интересный такой приходил. Дух приходил. А зачем ты приходил? Дух мечи, мечевой. Дух, который перевозит. Дух Вуду, который перевозит на корабле умерших. Какой-то хранитель каких-то порталов приходил. Тот, кто, ну как мы говорим, Харон, а это вудический. А зачем ты приходил? В печали. В печали не может... Что не можешь? Нельзя ему... Ну, он защищал походу. Забрать меня нельзя ему. То бишь, даже если вчера посмотрела там какой-то, сегодня, да? Нихера себе, этому духу пришлось самого себя убить. Он как хранитель мне пришел. Да.
Ладно, кое-что вижу, не буду говорить. В такую силу залезла, чтобы снять эти печати. А вы сидите, обижаете, практика. Про меня слова нету, про свой род кричат и про высшие силы. Про кого, кому вы кричите? Кому? Какая вам будет помощь? Никакая не будет помощь. Глупыцы вы. Просто оскорбили и вообще. Силу поставили мне, защиту поставили, духи, которых я вызывала. Дух был конкретно должен был увидеть меня. Но это такая мощь была. Он маленький, но мощь охеренная там была. И он даже больше бы я сказала, что он был напуган, этот дух с перепугу на меня зырил. Ну, темнокожий. Ну, как бы я сказала, афроамериканец маленького роста, 1,30 м. Вот там с какой-то головой вот такой интересной. И он напуганный был, и мне не по себе было. Ну, 5 минут он постоял и ушел. Потому что сразу много печати сорвало. Вы представляете в пространстве, что творится сейчас? Все отрезанные судьбы, все это сейчас в пространстве, такой кипиш происходит. Кто? Я могу это? Я не могу это. Я жрица, я призвала эту силу, а эта сила сейчас такой кипиш наводит в пространстве. А вы сидите, хвалите себя. Ну что это? Ну что это? Здесь лучше не пропустить, здесь лучше послушать. Я еще, кстати, 3-ю карту добавила. И у меня еще одна просьба к вам. Кто отправляет мне именно по золотой короне платежи? 15 платежей только я могу от вас получить в течение месяца. Эти платежи уже были использованы. Ваши платежи мне придут, но я их смогу получить через 2 недели. А здесь тоже недопустимо это. Вот я 3-ю карту новую еще добавила. Я бы вас попросила, если вы даже через золотую корону переводите, то, пожалуйста, чтобы оно через золотую корону, но пошло на одну из моих карт. 3 карты там. Вот под видео написано «Еще». Нажимаем «Еще». Переходим в мой канал, там написано. И там все 3 карты. На одну из карт, чтобы через золотую корону поступали деньги на карту. Иначе я в банке смогу получить только через 2 недели. Ваша чистка будет в зависшем состоянии. И опять, это не моя прихоть. Это такая договоренность Казахстана с другими странами. Понимаете? 15 платежей только ты можешь получить через золотую корону. Сидим, хвалим дальше самих себя, какие вы великие и какие вы могущественные. Вместе со своим родом. Что получите? Обидели меня сегодня, обидели мою силу, которая отвернулась. Тот, кто просто по-человечески написал «Амира, спасибо», мы ждали эту чистку, тому сразу помощь пошла. Ну что вы делаете? Так. Делали мы с вами чистку, показывают. Зелененькая, кто выберете. Сегодня лучше послушать все. Я это каждый день не буду говорить. Будете присылать 11,79 центов, оставайтесь должны духом буду дальше. Потом с вас заберут здоровье, с вас заберут деньги, с вас заберут еще что-то. Потому что у меня конкретный оговор. Я с вас ничего не украла, не покрала. Я вам говорю, если бы вы делали такую чистку, если ума у кого-нибудь хватит сделать такую чистку, и вы бы пошли на личный прием, у вас бы такие $1000 взяли за это. А вы даже нормально $12 не можете отправить. Я говорю сегодня последний раз. Больше я на эту тему не буду возвращаться. Что хотите делайте. Славьте кого хотите. Как хотите отправляйте деньги. Но у меня четкий договор с духами. Такая-то, такая-то сумма, с которой я должна буду еще им давать определенные откупы, много чего. Да? То, что нужно, я уже вперед давала. И еще буду давать. Это мои дела. Но вы свои договора исполняйте, не задолжали, с вас просят. Духов так не бывает. Халявы нигде нету.
Почему я об этом говорю? Один раз, больше я не буду повторять. Потому что есть договор, его нужно исполнять. Все. Не исполняете, значит спросят. Тем более с Вуду шутить вообще нельзя. Так, делали мы чистку. Чистку партнерства делали через воск, да? Открывали через ключик. Партнерство, замужество. Плохой самонастрой. Отливку сделали от какого-то мужика, который от мужчин. Что стучит, что гремит. Сделали мы, открыли мы через воск то, что какой-то мужчина вас тут доводил до сумасшествия. Мужчина мог выпивать, мог напиваться здесь. И здесь, видите, здесь мужчина доводил вас до сумасшествия. Мы это почистили и поставили вам защиту. Возможно, этот мужчина с вами был когда-то в партнерстве. Мы сняли какое-то сумасшествие с вашей головы. Может быть, ментальное, может быть, астральные какие-то печати были. Хотя здесь еще возможно, что этот мужчина, и еще у кого-то это ваш мужчина, который напивался и вас доводил, да, обижал словесно, физически, угнетал какими-то словами, да, это очень сильно повлияло на вашу голову, на ваше саморазвитие, на движение, да, вперед, как говорится. А у кого-то этот мужчина свою зависимость, пьянку скидывал на вас. Через воск мы это почистили, поставили защиты. Что нужно здесь еще знать? Змея. Стояла какая-то сущность, которая забирала у вас энергию, причем, я бы сказала, высасывала энергию с вашего мозга, как будто бы. Знаете, вот смотрите, смерть и голова. У кого-то здесь могли быть головные боли, у кого-то здесь могли быть... А у кого-то, если он здесь, этот мужчина, применял, знаете, рукоприкладство у кого-то было, и вам по голове прилетало, то это могло привести какие-то гематомы. Какие-то гематомы, которые могли привести к вас к смерти. И это все мы снимали. У кого-то это мужчина рукоприкладством занимался, по голове вам тут неоднократно, видимо, настучал. Когда-то. Это когда было? У кого-то могли с детства тут бить, пинать. 2, 4, 6 лет, возможно. 2 года, 4 года назад, 24 года назад. Или когда вам было 24 года. Какой-то мужчина тут или вас побил очень сильно. И это... То есть вот эта боль, слезы, оно привлекло сущность, которая тянула с вашей головы жизненную энергию. А у кого-то гематома была. И опять же, на этой гематоме суща стояла, которая с вашего мозга просто вытягивала всю энергию, что могло привести опять куда? К смерти. А у кого-то какой-то мужчина, любитель пьянок, перекладывал на вас свою смерть, свои пьянки, свои какие-то гематомы или в голове сущность. У какого-то, вот, тут 2 варианта. У кого-то этот мужчина сам под сущностью, и эта сущность вела его куда? К смерти. Змей, да, опять же пьянство, зависимости, наркота, через которую он мог загнуться. Он скидывал вам эту свою же сущность, которая его доводила до сумасшествия. Здесь 2 варианта, мои дорогие. Каждый возьмите только свое. Опять же, это общие расклады, думаем, смотрим. Если у кого-то вот это все снимается, у меня сейчас аж голова заболела. Сегодня могут быть головные боли, но это уже уходит. Какая-то лярва, которая заставляла мужика пить, в гроб загоняла, зависимость, и это на вас скидывали.
И у вас как раздрайв в голове был. Сущность как будто высасывает, вижу, вот так, знаете, с головы высасывает энергию. Макушка, это же что есть? Макушка это и есть подключение к высшим силам. Вот этот мужик, кстати, мог еще что делать? Вот у вас всегда, я говорю, голова дом советов, да? Мужчина это через какую-то лярву, еще третий вариант. Через эту лярву, через имена, макушку забирал у вас знания, потому что макушка это подключение к высшим силам. А там стояла сущность, которая высасывала с вас знания и передавала какому-то мужику. Вот 3 варианта я вам назвала. Прослушайте. Поймите, какой из этих ваш вариант. То есть в любом случае мы это почистили, сняли и сущность сняли. Сняли зависимости, чужие причем. А у кого-то гематомы исцеляли в голове. У кого-то ребенка какого-то побили когда-то, девочку я знаю. У кого-то вас могли бить ребенком. И вы обижены были и на этом... Ну, вообще не буду притягивать. Все услышали? В любом случае мы это почистили, поставили защиту. Некоторых с детства били, пинали. И это опять же обида. И на этом эта обида обязательно притянет к себе сущность. И эта сущность будет опять же с вас забирать энергию и силу. А у кого-то на вас скидывали это все. Думала, промолчу, но нет, это промолчишь, это не будет толку. Слишком сильная работа сделана. Вообще, настолько это было мне сегодня оскорбительно, когда вы сидите и себя хвалите. Схерали себя хвалить? За что? Ты не спишь, не ешь, ты работаешь как ишак, а ваш род при чем? При чем тут ваш род? Вот поясните, ну никак непонятно мне. Архангелы, ангелы. Вообще через другую силу работа идет. Ну, закройте рот, а. Не говорите лишних слов. Оскорбляете силы, как вы нигде не получите помощи. Говорю, я сегодня последний раз это говорю. Делайте, что хотите, помощи не будет. Там, кто обижает силу, обижает практика с всякой херней, помощи нигде не будет. Надо таким дураком быть, я вообще не знаю. Или самовлюбленной скотиной. Попробуйте мне что-нибудь написать. Еще к тому же. Так, фиолетовая, что у нас здесь с вами? Что гремит, что стучит, что на пороге стоит. Здесь у вас могут быть сегодня головные боли. 3 варианта я сказала вам, и все связано с головой, с вашей очищением. Могут быть головные боли, если будет невыносимая головная боль. У кого-то исцеляются даже гематомы, обиды, плюс вот это все скинуто. Если невыносимая боль, можно будет выпить какое-то обезболивающее и побыть сегодня в спокойном состоянии, отдохнуть как-то. Так, все, зелененький вас отпускаю, фиолетовый. Что у вас гремит? Любовь, развилка, сад, общество. Давали какое-то жертвоприношение. Здесь то ли кролик, то ли кто, который у нас там выходил на этом. И кролик был похожий, и на улитку было похоже. Почему-то и на желудок было похоже. И на ребенка, на зародыш было похоже. Вот там... Что-то много чего было. Ну что такое? Свечи не стоят. Жарко очень. Так. Очищаются страхи. Очищаются страхи, очищаются разведенные, вам разводили дороги с любовью. Возможно, здесь работали даже и на железнодорожных путях. Здесь как будто вас, знаете как, здесь, возможно, еще было, здесь сад, общество, а здесь-то вода.
Здесь вас еще могли фотографию вашу топить где-то в болотной местности. Да, там цветут, возможно, кувшинки, но болото, застой, чтобы в любви не было вообще движения. Во-первых, развели дороги с любовью, чтобы вы со своим мужчиной или женщиной не встретились. Вот вы идете, да, друг другу навстречу. Вот остался один шаг, вы должны столкнуться, а развилка. В последнюю секунду вы каждый расходитесь в разные стороны. Это во-первых. Во-вторых, здесь еще какая-то болотная порча была. Куда-то, где цветут какие-то кувшинки, но болото опять же. Скорее всего, кидали ваши там фотографии. Чтоб застой, опять же, в любви был. Правильно говорю? Да. Да, жабью порчу еще делали. И жабью порчу делали. И на красоту тут делали порчу. И этот болотную порчу делали. Что вот это значит? В кандалах. В кандалы вас садили, давали здесь какое-то животное в откуп. Кстати, черепаху я вам вчера называла. Черепаху дается определенным духом Вуду, тоже как откуп. И это тоже было, чтобы этот дух вас держал в подчинении. Определенным духом дается, не все буду говорить, не все надо знать. Определенным очень таким злобному духу дается, воинственному, черепаха дается. И этот дух держал вас в кандалах в подчинении. У вас было предчувствие, что вы никак не можете освободиться. Только через печати мы освобождались. Вот тут что. В страхе, что вы никогда не освободитесь. Кто-то здесь уже, знаете как, ну, может быть, вы уже взрослые даже, да. Ну, кому-то тут за 40, а кому-то, может быть, и за 50 уже. Разные люди у меня смотрят, что, знаете, здесь страх, как будто вы недолюбили или никогда не были ни детем, ни взрослым, как бы вы любви не познали. Здесь какой-то вот страх, что вы от этого никогда не очиститесь и что вы эту любовь не познаете. Вот здесь вот такое ощущение у меня. Вот это вот все жабьи порчи тут снимается. То, что вот там вот это животное выходило у нас на отливке, это тем, кто выберет фиолетовую змеечку, это ваша была. И давали черепаху, я видела, и зайца я видела. Кролик — это размножение, да, чтобы прибыли не было. И черепаху давали определенному воинственному духу, убивали черепаху, чтобы этот дух держал вас в подчинении, чтобы вы не могли никуда двигаться, чтобы у вас расцвета не было. По сути, не с врагами вашими боролась, а с духами, силами, которые стояли на печатях. Кто такие враги? Никто, имя их никак, суки. Здесь вот такие вещи не может простой человек сделать. Не может. Здесь все вот это делалось практиком серьезным, который знает, кому чего дать и что делать. Здесь это не шутки, это так, просто начитаться. Угу. Вот я и хочу спросить, кто это. Здесь какой-то мужчина, соперник, которого вы могли с детства знать. Мужчина с вами соперничает, которого вы могли с детства знать. Водоворот. Клетку вам сажала. Кто ты, мужчина? Сейчас все открывается. Кто ты, мужчина? Мужчина. Мороки на вас сажал, а морочки на вас закрытие, блокировки ставил, чтобы вас никто не видел. Здесь не просто он за эти вуали вам ставил, да, накидки какие-то. Здесь прям конкретно замки на лицо через Вуду ставили. Чтобы вы ждали, всю жизнь прождали свою любовь, а любви тут бумеранг уже полетел на утру сразу. Все эти бесы снялись. Карма, черные кошки, печати. Кто? Тут кто ставил вам эти все печати, мои дорогие. А черная кошка. Здесь какой-то мужчина, которого вы могли знать с молодости, с юношества.
Да, ключом открывали. А кто вот этот мужчина? Поподробнее мне скажите, кто такой умник? С тем, с кем вы должны были быть в паре? Или с кем вы были в паре, если вы рано замуж кто-то тут вышли? Или с тем, с кем вы должны были в паре быть? Тогда там могла у них мамашка заниматься. Если вот, например, 13-14 лет, вы дружбу дружили, да? То там мать могла заниматься магией еще. Хоть девочки, хоть мальчики. Если вы дружили в раннем возрасте, и там мать через мать, у кого-то отец. Выбрали вас, решили, что вы подходите им в семью, и вам там жертвоприношения давали, чтобы эти силы держали вас при них. У кого-то ваш, тот, с кем вы замужем, с кем имеете детей, но он обращался тогда, там в роду тогда должны быть колдуны конкретные. Или тот, кто не стал возлюбленным. Здесь конкретно закрывали, видите, тут не просто накидки, здесь замки, блокировки, здесь жертвоприношения. Вот это сейчас все чистится, мои дорогие. Здесь какое-то семейство вас выбрало себе в снохи, в зятья, ну, через конкретную магию. И закрывали вас так, чтобы вы вообще никуда не делись. Ну, кормили, чтобы это урод. А у кого-то тот, кто не стал вам, и он был обижен. Тогда там в роду тоже кто-то занимался магией. Ну, причем серьезной. Ну, или они сами, но больше бы я сказала обращать. Вот такие вещи, абы кто не может сделать. Здесь на каждого духа нужно свой пентакль, свой... Ну, в общем, это все особенно вызывается. Просто так не делается. Это нужно большие знания были иметь. И силу, и доступ к этому всему, работать с этим. Вот это все у вас тоже снимается. Кто делал уже чистки сегодня? Ну, мне чистку сегодня показывают. Кто-то делал, кто-то еще делать будет. Начало, как говорится, положено. Дальше больше увидим. Сами, главное, ерунду не страдайте. Самовеличие — это очень плохо. Так, здесь что? Власть, сущность, привороты. Разрушительные какие-то привороты, которые... Властная, мощная сущность, которая тоже тут на голове у вас сидит, да? Которые привораживали к вам, вас привораживали к этой сущности или сущность. Ну, это вас разрушило. Ну-ка, давайте. Здесь у кого-то могло быть деформация лица. У кого-то могло перекосить вам лицо. Здесь что-то такое. Как вот улыбка, когда кривая как-то. Ну, здесь как-то деформация лица началась после того, когда вам сделали сильный властный приворот, который вас разрушил нахер. Здесь у кого-то, может быть, мышцы лица болят, да? Вот что это такое? Ну-ка, покажите. Княгиня, клетка, плен, выбор. Блокировка. Чтобы у вас не было выбора, чтобы вы сидели, эта сущность вас хавала. Причем эта сущность сидит, вам и глаз рвет, да? И вот здесь это может быть и правая сторона, и левая сторона. Здесь как-то мышцы лица могли болеть у вас. Ветерок почему-то подует, и вам лицо холодно, мышцы прям были. Какая-то злобная баба считает себя княгиней. Она вас решила разрушить, потому что вы сделали неправильный выбор. Ни хера себе, посадила вас на замки и закрыла. А какой вы тут? Княгиня делала вам властный, сильный приворот, чтобы попортить вам лицо, кстати, тут. А какой вы выбор сделали неправильный? Какой вы выбор сделали? Чтобы вы все время боялись, чтобы вы боялись ссор, боялись рассорок.
Княгиня каким-то образом из вашего рода. Здесь могут быть заловки, тут могут быть опять тетки, свекровки, тещи тут могут быть. Чтобы вы сделали неправильный выбор. Это манипуляция, страх. Здесь знаете, в чем неправильный выбор? Здесь вас разводили. Здесь теща, свекровка, заловка. Какие-то ваши тетки, сестры делали очень сильный, мощный приворот. Посадили вам на голову какую-то сущность, которая стала ваша разрушать, коронную чакру вашу, да? То есть поток с божественной энергией, чтобы вы все время сидели в блокировке, чтобы вы правильный выбор не могли сделать. И что это? Это было все еще на замках. Чтобы вы не могли сделать правильный выбор. Например, тещи, свекровки, да? Заловки, сестры, родные, двоюродные. Вы, например, вот со своим мужчиной, когда вы уже взрослые, со своим мужчиной, да, они вам делают рассорки, вы скандалитесь, но знаете как? Вот как-то вы стали своего мужчину или женщину бояться больше, чем, ну как это сказать, да? То есть преувеличенное было, преувеличен страх ваших рассорок. Здесь сделали так, чтобы вы бежали от своего мужика или мужчина бежал от вас. Здесь рассорки через сущность. Здесь жабью порчу сделали, чтобы вы стали отвратительным для своего партнера. Это во-первых. Это если свекровки, заловки, тещи. Если тут ваши крестные, да, какие-то материнские тетки, я здесь и те варианты, и эти вижу. Если материнские тетки, отцовские тетки, тогда они с детства вам делали жабью порчу, чтобы вы, вот тут ребенок, которому сколько тут, 9,4, 13 лет, жабью порчу на ребенка наводили, чтобы вы ребенком не могли сделать правильный выбор, чтобы вы не пошли по своей судьбе. У кого-то это все делали тещи, свекровки, заловки, а у кого-то вам делали это с 13 лет. Ваши тетки какие-то тут, мамины, папины, жабью порчу ребенку, чтобы ребенок не выбрал свой правильный путь, а ваш путь как будто лежит в Москву. Ваш путь лежит в Москву, а вам в Москву. У кого-то в Москву путь ваш лежит, у кого-то лежит ваш путь, ну, туда, где есть 7 чудес света, да, одно из чудес света. Вы должны здесь где-то жить, там, где какие-то башни особенные. У кого-то Москва, у кого-то тот же Дубай, Абу-Даби, у кого-то это Лондон, Париж. Понимаете? Здесь я вижу и тех, и других. Стояла на замке, у кого-то вам в 13 лет перекрыли это все. Тогда ваши тетки, крестные, мамины, папины, там сестры. Чтобы вы правильный выбор не сделали, потому что вы должны вот здесь жить. И вы тогда не идете своей дорогой, своим путем. Вы не идете своим дорогой путем, тогда тетка идет вашим дорогой путем, тетка куда-то переехала. Может быть, та же и Германия, да, Кёльн, там же есть очень мощные всякие, вот больше даже Кёльн не идет тут. Там же какие-то храмы тоже есть интересные. У кого-то, может быть, даже в Германию вы должны были уехать. Вы не сделали правильный выбор, 13 лет, не сделали. Тогда тетка ваша забрала в ваш путь дорогу, и тогда ваша тетушка могла у кого-то уехать в Москву, у кого-то могла уехать и в Германию, и в Лондон, и в Париж, и в Дубай, и в Абу-Даби. То есть тетка крестная идет вашим путем дорогой. У кого-то идет вашим путем дорогой теща, свекровка, заловка, ваши. Но здесь я вижу и тех, и других, понимаете?
Во-первых, вам с 13 лет это закрыли, чтобы вы неправильный путь выбрали. Вы не уехали туда, куда вы должны, возможно, были где-то учиться, да, 13, 14, 17 лет, ну, делали в 13. Чтобы вы, когда закончите школу, ну, допустим, не пошли учиться туда, куда вы должны были учиться. Сначала делали родственники ваши по отцовско-материнской ветке. Вы не выбрали, соответственно, свой путь, это все стояло на замках, чтобы вы делали неправильный выбор. Сущность вам на голову посадили, вы, как знаете, как потерянный ребенок 13-летний, не знаете, куда пойти, куда податься. Соответственно, тогда забрали ваш путь, тетка куда-то переехала, жить стала, поживать, добра наживать, а вы на замках с 13 лет сидите и ждете, когда у вас удача будет. Соответственно, вы по своему пути дороги не пошли, соответственно, вы выбрали что? Вы выбрали другой путь дорогу, выбрали ту мужчину или ту женщину, замуж вышли потом, те люди, которые стали вам что делать? Такие же разрушения, потому что вы уже сидели на замках, в замках, блокировках, закрытия. В этом случае вы сделали неправильный выбор и вышли за мужчину или за женщину, женились или вышли замуж за того человека, в роду которого вас опять же начали уничтожать. И эти херней страдают, замки ставят, и эти. Ну вот это вот сейчас все снимается. Сильный какой-то, властный прям был вам сделан, чтобы вы своим путем дорогой не шли. У кого-то это свекровки и заловки тещи, у кого-то же ваши. Ну я больше бы сказала, сначала ваши сделали, вы неправильный путь выбрали. Замуж вышли не за того, женились не на том. Потом эти начали вас дальше херачить. Почему? Потому что вот род, который вы хвалите, сидите, в вашем же роду вас уничтожали. И вот если бы от рода была защита, тогда бы никакая не теща, никакая свекровка вам бы это не сделала, не заловка. Хвалите свой род дальше, сидите тут. Прям противно. Вот это все снимается, хоть от теток, хоть от свекровок, заловок. Но сначала были ваши. Очень сильный, мощный, властный приворот какой-то был. А через что это они так сделали? Ясность. Лекарили вас. Сейчас у вас есть защита от этого. На сумасшествие делали, знаете, чтобы вы как ребенок сидели, вот 13-летний ребенок сидели тут в бездействии, не понимали, куда идти вам, чем вам. О, тут даже и смерти хотели. Ну, соответственно, потом вы встретили такого человека, который бухает, пьет и вас же изводит. И все это вот эти замки. Все это снимается сейчас. Что гремит, что стучит, что на пороге стоит. Чистка кто уже сделал. Кто не сделал, пока не буду смотреть, потому что мне тяжело. После такой чистки я очень себя плохо чувствую. Плюс еще зашла, 3 часа печатаю, а вы такую херню. Ну так обидно, просто обидно стало. Вот ваш род, который вам все перекрыл, а вы сидите. Не пишите мне такую херню. Лучше ничего не пишите. Просто благодарю, написали и все. Честно. В такой работе обидеть меня и обидеть мои силы, что вы получите? Я не понимаю, настолько вы в мороках и оморочках или специально обидеть практика? Ну, специально, тогда вам будет специально. Сила призвана неимоверно. Чего вы задумали, да? Вот, например, я это не вижу, не знаю, но силы, они видят вас. Каждая ваша мысль видна духом. Просто сегодня ошалевший дух притащился ко мне ночью, стоял надо мной, смотрел. Представляете себе? Что это? Тот, кто перевозит умерших. То есть я разом, сняв столько печати с людей, не дала кучу народа отправить на тот свет. И такой пришел посмотреть, ты типа кто тут такая? А вы сидите, просто противно, вот честно. Много у меня порядочных людей, которые все делают правильно и вовремя отправляют. Я вас обожаю, люблю, ценю и уважаю, мои дорогие. Для чистых, светлых людей всегда будет от меня помощь. Ну, кто не уважает, лучше рот закройте и не квакайте. Вот честно.
Сидите дальше свой род хвалите, который вас же угробил. Все, больше нечего мне сказать. Но я должна была сегодня вам еще сделать подсказки, ибо больше я об этом говорить не буду. Вот что гремит, вот что стучит, и на нашем пороге стоит. Чистки мощные, закрытые. А вот тут у розовенькой, бедной, с 13-летнего возраста вам все поперекрывали. Чистых, светлых людей, которые меня ценят. Ценят мой род. Ценят. Даже здесь не мой род, причем тут это я, как и шаг, пахала неделю. Свои знания все применила, какие я знала только, чтобы все это поснимать. Ну, просто оскорбительно. Так, всем чистым, светлым людям, как говорится, душой и сердцем вас обнимаю. Желаю вам успехов, удачи, процветания. Все замки и печати пусть снимутся. Чтобы у вас наконец-то был выбор, куда вам пойти, как вам делать. Здесь 13 лет, кому-то, вот видите, розовые перекрыли, чтобы вы своим дорогой путем не пошли. Но кто-то же, тетки, идут вашим путем, дорогой, они процветают. Сейчас все свое, ресурс весь свой заберете себе. Поскольку вы свой ресурс себе заберете, значит и уже ваши детки, внуки, правнуки, мы до 12 колена написали, что ваши дети уже будут идти своим путем, дорогой. Жалко, обидно, да, что каждый пришел на мой канал в свое время, да, и каждому возраст, ну так скажем, мы уже не младенцы никто, все взрослые. Целая жизнь на это потрачена. Но опять же, не надо паниковать, значит на вас род, сила, да, возложила большие... верят в то, что вы откроете дороги, пути родовые себе, своим потомкам, предкам, мы там поставили защиты. Понимаете? На вас возложены большие надежды, что вы сможете сделать. Кто не сидит глупо там, не хвалит себя без понту, а кто делает работу, и просто ваша благодарность, благодарю Амира, духи прям бегом побежали помогать вам. Вот честно, видела все это. Чистых, светлых, прекрасных людей ценю, люблю, уважаю, обожаю. Вам защиты, вам всех благ. А тот, кто что заслужил, тот то и пусть получает. Ну, сейчас все эти печати оденут на их башки дурные. И посмотрим, что будет и как будет. Пока-пока.